И следующее сразу за этим идет видео о книгах. То есть а именно вот такой билетристики, о которой я рассказывала в предыдущем видео про француженок. Я читать люблю, читаю я не так много, как мне хотелось, в силу времени, в силу страха перед выбором книг на самом деле, потому что книги в современном мире стоят не дешево, и хочется получить качественно, инвестировать деньги хочется в качественный продукт, а не купить и потом думать, а зачем я это купила, это стоит 800 рублей, а это абсолютный бред. И ну, продать книгу, конечно, можно, но продаешь ты ее дешевле, чем ты ее покупал в любом случае, поэтому вот этот момент, он напрягает. Я обнаружила с огромной радостью для себя, что есть помимо бьюти-блогеров так называемых, есть еще люди, которые отзва... делают обзоры на книги. И меня это жутко порадовало, потому что... Ähm... Вот это однобокость ютуба на первый взгляд, это спортивные какие-то видео или бьюти-видео, или как собрать шкаф. Вот, и оказывается, есть все-таки интеллектуальная часть в Ютубе. Это книжники, люди читающие, люди что-то обсуждающие, и это жутко радует на самом деле. Что меня вдохновило на вот видео о книгах, Значит, копалась я копалась, и тут натыкаюсь на... О боже, книга сумерки, какой это ужас, как это можно читать, как это, это же нету образов, это вы, вы понимаете, что такое Белла, она обс... это вам не Наташа Рос... Это не Наташа Росс. Ну и так далее. Воздыхание, воздыхание, причем эти воздыхания исходят от мужчины, которому больше 25 лет, я думаю, ему до 30, но больше 25 точно. Я не выдержала, я вообще очень редко пишу комментарии под видео, то есть, наверное, это все время там пять штук, наверное, писала. Но это жуть какая-то. Объясните мне, зачем мужчины читают женскую литературу? Объясните мне это. Очень много критики я услышала, то есть на «Сумерки», на Паула Коэльо, на фильм «Секрет» и так далее. Огромное количество. Ну, будем разбирать потихоньку. И в конце дня я обнаружила еще одно видео девушка, которая читала, делала отзыв на 50 оттенков серого, и ее было главное послание, что это нормальная книга, но это женская книга, поэтому не надо к ней относиться серьезно. Я с этим абсолютно согласна. То есть при этом человек делает еще видео о действительно серьезной литературе, и там Вальтер Скотт и, и не знаю еще кто и Восточная литература, много всего у нее, она о многих вещах рассказывает и как бы 50 оттенков серого в ее случае это, ну, это не страшно, это нормально для меня на сексе, по крайней мере. Вот. И начнем с таких вещей, как «Сумерки» и 50 оттенков серого. Это женские романы, это бульварные романы. Единственная разница между ними – это отсутствие нафталины и немножко мистики в виде вампиров. Это всегда образы невероятно приторные, невероятно идеализированные мужчины. Ну, бабы, давайте будем честными. Красивый, богатый, умный, немножко с таким томлением внутри, с какой-то такой перчинкой, недосказанностью, вот это ты меня не понимаешь, ты во мне боль. Конечно же, у нас всех это вызывает желание сразу же приручить этого мужчину. Конечно же, ты идеальный мужик. Ну что вы говорите, парню там 25 лет, он... Он добился, у него есть все, абсолютно. Конечно, нас это привлекает. Мы любим эти образы, мы любим таких мужчин. Но в реальной жизни таких не бывает. А если бывает, то это очень маленький круг людей, и смертным вход туда ну просто так не получится. Поэтому, конечно же, нам нравятся эти образы, мы любим об этом читать. И я просто очень прошу, дорогие мужчины, не читайте вы женскую билетристику. Это не для этого. Это определенный круг людей для определенного возраста. Для меня э, такие книги, я читала Сумерки лет в 17, мне понравилось. Я не, не относилась к этому как-то серьезную литературу. Но на самом деле иногда такие такая билетристика может в какой-то момент действительно помочь, выкарабкаться из какой-то ситуации, просто вдохновить. И вот переходя к следующей теме, Пауло Коэльо, секреты, различные вот эти вот книжки «Познай себя, открой тайны мира». То же самое. Это книги, которые направлены не более, не менее на вдохновение человека. У меня есть две книги Пауло Коэльо, я прочитала «Алхимика», еще купила дневник «Мага». Купила я их сто лет назад, на самом деле, мне лет 15, наверное, было, это очень старые книги, они пошли по рукам даже. И книги абсолютно приторные, действительно. Павлу Куэлли был в свое время растерзан на огромное количество цитат, и эти цитаты, на самом деле, иногда вдохновляют меня. Например, я им пользуюсь, когда я нахожусь в зале, мне нужно тренироваться, а я уже устала, и вот у меня вот эти вот высокопарные фразы, они меня очень хорошо вытаскивают и как-то настраивают на нужный лад для работы. Поэтому это книги, к которым тоже не нужно серьезно относиться. Это не более-менее вдохновение. И... Как раз вот тот же самый молодой человек, в другом уже своем видео тоже про, про Паула Койле, вот такую фразу выразил, что, наверное, одна из самых важных цитат, как раз сзади это написано, когда ты чего-нибудь желаешь очень сильно, вся Вселенная помогает тебе достигнуть этого. И он это интерпретировал как то, что сиди на диване, мечтай, и все будет хорошо. В принципе, посыл таких фильмов как Секрет Паул и Павел Коэли вместе с ним действительно говорит о том что ну, если посмотреть книгу вот так на поверхности посмотреть книгу посмотреть фильм Секрет на поверхности то действительно там, человек освобождается от рака только радуясь жизни или вы смотрите на парковку и хотите чтобы освободилось место и оно освобождается да не получится так не будет этого. Это, не, это абсолютная неправда. Но правда в том, что мечтать необходимо. Я немножко сейчас углублюсь в эзотерику, но э, это всего лишь мое мнение и моя, назовем вера, что ли, я не знаю. Ну, то есть я так считаю. Разделяете вы, не разделяете ли вы мое мнение, но я постараюсь объяснить, как пользоваться подобного рода литературой. Такие книги, они вдохновляют, они заставляют нас мечтать, они э, дают нам ощущение того, что мы можем больше, чем мы имеем. И это правильно. Э, мечта ⁇ это способ прочувствовать наши желания, способ эмоционально погрузить себя в счастливую атмосферу. Но мало мечтать. Есть замечательный пример, как доска желаний, да? доска визуализации, доска желаний, называйте как хотите, для чего это нужно, для того, чтобы визуализировать свои мечты, чтобы понять, чего мы хотим конкретно, то есть конкретно показать машину, которую ты хочешь, там, не знаю, дом, который ты хочешь, материально. Какие-то задачи, у меня, например, висела картинка... Какая картинка? Вот, девочка, у меня там висит, у меня есть доска визуализации, и, и там девушка наш садится, То есть какие-то твои умения, какие-то желания, у меня висит абсолютно все от отношений до каких-то моментов моей профессиональной карьеры и какие-то у меня есть фотографии, ну здесь все просто висит у меня <свят> фотографии с моей с теми работами, с которыми мне интересно, там люди какие-то, с которыми я хочу пообщаться и так далее. Для чего это нужно? Чтобы конкретизировать наши желания, чтобы из эфирного состояния мечты они в что-то конкретное в виде цели, задачи и решения. А для того чтобы Вселенная вам начала что-то делать, нужно очень стараться. То есть я хочу быть дизайнером мало хотеть. Нужно как минимум выучиться, как минимум получить опыт, создать какую-то первую коллекцию, ну, коллекцию, какие-то свои работы, показать их миру, поучаствовать, возможно, в выставках, в конкурсах. И вот вступая вот по таким вполне банальным, банальному пути, как кажется многим, протропанной тропкой, нет. Вы начинаете притягивать к себе события нужных людей, нужные мысли, вдохновение. Я не знаю, со стороны Вселенной это или со стороны нашего подсознания. Мне кажется, это как-то взаимодействует вместе. Но это эзотерика и момент эзотерики и момент психологии. И таким образом вы это все к себе притягиваете. Если перевести это вообще на, на уровень физики, тоже стата от Павла Коэльо Вселенная питается счастьем человеческим ⁇ что такое счастье? Это положительная энергетика, когда вы счастливы физиологически. Вспомните, что с вами происходит. Удещенное сердцебиение, повышение температуры тела. Вы намного быстрее двигаетесь, намного больше делаете. Это что значит? Вы, вы излучаете из себя большее количество тепла. Тепловая энергия, да? Просто, очень просто. И запомните, энергия никогда не исчезает, она передается. Вы можете передать ее в человека, то есть вдохновить. Или же вы можете передать в ближайший курт, например, да, тоже. Но это передача энергии. И таким образом и движется эта планета во, вза во взаимодействии одного с другим, но под взаимодействием обычно мы подразумеваем двух людей, но иногда это бывают вещи. Почему иногда э -э пример такой, когда вы садитесь на стул, и человек, вот, например, вы, сидите, вы, на вы заходите в кафе, встает пара, уходит, освобождает столик, вы садитесь на этот стул, и вам некомфортно. Энергетика этого человека, тепло этого человека, ну в прямом смысле тепло этого человека осталось на стуле. И, это, и вы считываете эту информацию, понимаете, что вам с этим человеком бы не хотелось общаться. По крайней мере, ну так, вы предпочитаете, чтобы это все остыло и, ну скажем так, перешло в воздух, да, растворилось, да, чтобы стуло остыло, грубо говоря. А иногда бывает сели, и вам прям хорошо, вы еще поерзали, как бы в себя это еще и выбрали. Таким образом движется эта планета и этот мир. Возможно, я, я, я не говорю о том, что это правда, но я так воспринимаю этот мир, и э, к такой литературе, как Коэлью, Секреты и остальное, это всего лишь инструментарий для того, вам никто не дает рыбу, вам дают удочку. Только и всего. Вам дает поверить в свои возможности, в свои силы, в свои желания не более, не менее. Не относитесь к этому так серьезно. Эти книги действительно, вот я не смогла прочитать дневник магам, мне хватило алхимика, потому что абсолютно приторное чтиво. Но иногда разобранный на цитату он помогает, плюс когда еще какой-нибудь там музыка такая вот и так далее. Вот, поэтому я вас очень прошу что-то делать не просто мечтать, а делайте хотя бы что-то. И не бывает, то есть не передавайте свою мечту, делайте что-то, но не думайте, что вам все удастся просто так. Все добывается в этом мире, выгрызается тяжелым-тяжелым трудом. Вот. А, и последний момент, догонку, значит, к Паулу Куэлю. Когда человек читает только Паула Куэлю, это плохо когда же к Паулу, я просто приведу пример своей литературы, то есть да, у меня есть Паулу Коэльо, но у меня есть Рудаки и Амар Хаям, у меня есть Физжеральд Великий Гэтсби, ну и там еще много всяких книг. То есть я сейчас просто на них, да, просто привожу пример. Если у вас вот это собрание, и к этому вы еще примешиваете Коэльо, все в порядке. Но если у вас только один Коэльо, если у вас только француженки не спят в одиночестве, и вы не развиваетесь как человек личностно, вы не читаете Достоевского Толстого, вы не читаете... Я не говорю о том, что нужно читать только Достоевского и Толстого, потому что у каждого свой писатель, кому-то это легко, кому-то это тяжело. Я сейчас просто о том, что читайте хорошую литературу помимо вот этой билетристики. Читайте Не Не думайте, что это прям что-то такое что нельзя читать и это это неприлично это ужасно нет это нормально абсолютно потому что э, я сталкиваюсь часто с людьми разными и когда я им начинаю рассказывать э, так, небольшая ремарка у меня 11 след психологического образования школьного нам с 1 по 11 класс э, все что о чем говорит Паул Коэлью, я проходила в пятом классе Поэтому психологию я знаю очень хорошо, вот именно в этом плане, что нужно именно на подкорках. Поэтому для меня вот такие, такие вещи, да, иногда хочется вспомнить, иногда хочется. Как раз недавно нашла книжку, называется «В этом году я», и там вообще собрано вот все то, чему меня учили в школе. Просто не все люди, вот как бы они развиты выше, чем Паула Коэль. И, возможно, хотя бы начните с этого. И возможно вы перейдете на канта, возможно вы перейдете на какую-то еще более серьезную литературу и так далее. То есть читайте, но не останавливайтесь на чем-то вот таком. То есть переходите дальше, переходите в более серьезную литературу. Но я вас очень прошу, те люди, которые читают серьезную литературу, не, не, не делайте фи лицо на то, что человек читает колью. Он хотя бы его читает. Послушайте, это лучше, чем он будет сидеть и выращивать тыкву ВКонтакте. На мой взгляд, это намного лучше. Вот, поэтому читайте, радуйтесь, получайте удовольствие от жизни и развивайтесь. Развивайте себя многогранно, со всех сторон и во всех жанрах. Читайте разные жанры. И то же самое в жизни. И пойте, танцуйте, занимайтесь спортом, растите профессионально. Будьте многогранными, не, не становитесь линейными, будьте как, как бриллианты, сверкать разными сторонами. И это очень важно. Всем пока.